Сорняжным теплым ремеслом занялся куда-то. Кот. Здорово, пес. Трещит на улице мороз. Скорее шей мне шапку. Я за ценой не постою. Ну что ж, сошьешь? Изволь, сошью. А долго ли ждать? Денек-другой. Окончу я работу. Ты приходи, мой дорогой. За шапкою в субботу. Папаху шить, не шубу шить. Для друга можно поспешить. Такую шапку смастерим, что будет всем завидно, а о цене поговорим. Нам торговаться стыдно. Папаху шить, не шубу шить. С деньгами можно не спешить. Зачем торопишься, чудак? С таким шитьем нельзя спешить. Не шуточное дело папаху шить, не шубу шить. Но надо шить умело. Попрыскал шкурку я с утра, теперь кроить ее пора. Мне очень жаль, что шапка не готова. Но не сердись на мой вопрос. Когда явиться снова? Не в гости я хожу в твой дом, а за своим хожу добром. Ну, так и быть. Приди к обеду в среду.
Поживаешь? Жив, здоров. Готов заказ? Нет, не готов. Ты, братец, плут! Ты, братец, вор! Жена твоя воровка! Паршивый кот! Плешивый пес! Доходит дело до суда. Кот-скорняк, всем нашим кошкам прадед, семейство коз собой не ладят.